Вкратце, сегодня мы будем играть Cat Bird. Как видите, я сразу так вот включил на этой истории. Ого, что случилось? Нет, живи, котенок, живи. Или ты на Марс падаешь? Да, на Марс. Что? Ну, короче, погнал. Понесло, погонял. Ух ты, и правда, Бёрд. Ну-ка, ова, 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 ха-ха. Блин, мне надо как-то Так давай. Yes! Я смог это обойти. Доктор Марио. Так, вот это вот молочко. Понятно. Точно нельзя. Нет, нет, нет. Так, так, так. Все. Ура. Так, давай. Да прыгни. Слабак. Слабак. Котик, котенок, слабак. Сразу вниз. Я это, короче, котенок все без причины делает. Он ведь Cat Bird ему. Так, так. Пока. Как терминатор упал. Я червячков придавил. Я мастер. Нет, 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 нет. Так, опа. Тырырын, тырырарам, тырыдататан. Так, ну, опа. Я так и знаю, что вот это понадобится. О! А! Нет, нет, нет! I'm afraid it's time to beep. Ой! Воу-воу! Е-е! И что я надел? Погнали вниз. А я погнали что делать? Вот это вот вниз. Давай, ова. И вот это вот вниз. Так, чтобы было поближе, я сюда сделаю. Потом сюда. Так, давай, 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 давай. Давай, еще немножко. Фух. Фух, а вот тут я вот сомневаюсь. Вот так вот. Вот почему-то мне вот... Да... Летучий ты, блин. Долетался. Опа.
Нет, не пойму, как дальше. Может так? И. Да. Я тынь-тынь. И головой не дрынь-дрынь. Так, куда меня следующий уровень отправит? Интересненько. Ну, алло. Залагал, что ли? Ты что, залагал? Нет, не залагал. Так, я вернусь после паузы. Так, все, дорогие зрители. Баскут. Баскут. Где Баскут? Где? Все, я вернулся, и мы начинаем. И что? Что это мне дает? А, походу, немного адреналина есть. Я смог. Мама. Мама. Неудачник по жизни. Так, это точно меня не достанет. Не достанет. Нас не догонят. Не достанешь. Ой, быстро. Давай, беги. Ава. Вот почему эти бензопилы ничего не делают? Сложный. Бум-бум. Сколько там молока Давай. Все. Я прыгну без проблем. Без. Ну да. Так, опа. Опа-на. Не получается. Вот. Ова. Нет, котенок, ты что сделал? За что? Реклама. Давай. Я жив. Ха-ха. Да что такое? Я вот на этом разе уже 3 раза. Короче, за корону не пойду, даже не посмею. Хотя, может, она пригодится. Вдруг. Все, я понял, как это проходить. Вот они двигаются, и меня вот это бесит. Оба. Вниз. Yes! Успел. Так. Ой, Мясакова уже. Ну, конечно, да. Ну да, я вообще мастер, по-вашему. Давай, бензокот, или как тебе так? Ой, что-то плохое будет. И немного паркура, главное.
Yes, я смог. Видели? Вы видели? Вы видели, да? Вы видели? Вы видели? Получилось. Вы видели? Да, походу нам эти коронки вообще не нужны. Просто чтобы быть крутыми. О. Так. Что можно купить в Джум? Дроны. Да, просить за рекламу, то что она появилась. Нет. Вот почему. Я думаю, что там просто будет земля. Нет, там молоко. Почему, кстати, оно вредно для этого котенка? Опа. Я сейчас должна сломаться. Я вниз. И наверх. Ха-ха-ха. 13 уровень. А, это 13. Сколько я раз упал наверх. На самом деле, мне кажется, вообще. Смотрите, сколько смертей и сколько у меня уродилось елочки. Все. Наконец-то. Надеюсь, меня больше не будут заставлять делать еще тяжелее. Чекпоинт. Ага, сейчас прям вот отсюда. Это не аж... Фух, это... Котовий как-то так. Ну фу, это такой... Да. Наконец-то я прошел эту жизнь. И чем вы это... О, пружинки. Я понял. На один раз, а не как Марио. Там это... Знаете такого персонажа, который... Ой, блин. Что он меня не задел? Или задел? Не, меня вообще не задел. Так, я боюсь. Активация. Опа. Yeah. I will. So good. So good. I agree in you. Это типа... Оба. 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 Дальше уже легко пошло. О, тут еще легче, смотрите. Оба, забираешься. Оба, оба, оба.
Тут главное умение. Ну все равно хотя. Все равно я прошел. Я думаю, что там уровень. Если бы там не было уровня, я прям. Опа-на! Это что сейчас было? Господи Иисусе. Так, Ну, на этом мы, наверное, будем прощаться. Всем удачи, всем пока.